Громкое обещание Путину: Европа снова идет на сближение с Москвой. Телефон в Кремле разрывается от звонков. Вести из Белого дома: заявления Трампа снова удивляют всех. Что это? Угрозы, попытки вызвать резонанс или оставаться в новостях? Премьер-министра отправляют в отставку. Переговоры с оппозицией закончились ничем, и страна может уйти в новый политический кризис. Провокация или продуманный шаг? Россия перенаправляет войска, чтобы защитить русский язык еще в одной стране. Расскажем. Ошибка ценой в человеческую жизнь. Новый удар по компании Илона Маска. Тесла едет домой. Эти и другие самые главные события утра среды 3 сентября. Самые важные и срочные новости, эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в России, Беларуси, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. Трамп пошел в атаку на Путина словами, но жестко. Президент США заявил, что очень разочарован Путиным и намекнул: Вашингтон готов сделать что-то, чтобы помочь людям выжить. Посмотрим, что будет, но я очень разочарован в президенте Путине. Это я могу сказать, и мы собираемся сделать что-то, чтобы помочь людям выжить. Понимаете, дело не в Украине. Речь идет о том, чтобы помочь людям выжить. Каждую неделю умирают 7 тысяч человек, в основном солдаты, но 7 тысяч человек. И если я могу помочь это остановить, я считаю, я обязан это сделать. Между строк немного интриги. Голос Трампа звучал слегка болезненно, что подогрело слухи: простуда или сознательный прием для усиления эффекта. А как думаете вы? Не забывайте написать в комментариях. Роберт Фицо снова играет на руку Москве. Во время переговоров с Владимиром Путиным в Пекине он сделал очередное заявление. Как пишет издание Actuality, Фицо сообщил, что собирается поднять тему украинских ударов по российской энергетической инфраструктуре на встрече с президентом Украины. Я не хочу вас ставить в сложное двойственное положение и заниматься критикой НАТО и Евросоюза. Не хочу их сравнивать с присмыкающимися, с животными. Постоянно, мы видим сейчас, постоянно нагнетается какая-то истерия по поводу того, что Россия якобы задумала нападать на Европу. Я думаю, что это для здравомыслящих людей понятная провокация. Напомним, ранее Фицо уже публично возмущался атаками на нефтепровод «Дружба», который идет через Словакию, а министры иностранных дел Братиславы и Будапешта даже пожаловались в Еврокомиссию. Фицо прямо заявил, что рассчитывает на множество звонков от европейских лидеров, которые желали бы узнать детали его разговора с российским правителем. Но в ЕС поспешили подчеркнуть, что Фицо не представляет ЕС в Китае, а полетел туда по собственным мотивам. Новый ли это вид переговорщика? Будет ли Фицо перенимать лавры Орбана? Об этом поговорили с политическим экспертом Алексеем Буряченко. Он, так же, как и Орбан, пытается получить соответствующие бонусы за счет энергетического такого подсоса со стороны Российской Федерации. Ровно как и Европа сидела раньше на русской игле, так и Венгрия и Словакия продолжают на ней сидеть и сейчас. И, как говорят некоторые, целый ряд, даже я сказал бы, европейских СМИ, вот в этом энергетическом компоненте, который идет с России, как в Венгрию, так и в Словакию, как для собственных нужд, так и для транзитных, есть большой коррупционная составляющая, которая и может быть той самой мотивацией для Фицо иметь столь теплые и конструктивные взаимоотношения. А вот президент Турции после встречи с Путиным там же, на полях саммита ШОС, заявил, что тот еще не готов ко встрече с Зеленским. Новый удар по имиджу Тесла. Федеральное министерство транспорта Австралии объявило об отзыве более 7 тысяч кроссоверов Model Y 2025 года выпуска. Причина – ошибка в программном обеспечении системы автоматической защиты водительского окна, которая в худшем случае может привести к травмам. Об этом пишет The Guardian. Под отзыв попали 7301 автомобиль. Из-за сбоя в программном обеспечении автоматическая система защиты водительского окна может работать некорректно, в результате чего окно будет закрываться с чрезмерной силой, даже если на его пути окажется препятствие, например, часть тела,
Если во время закрытия окна в проеме окажется рука или другая часть тела, это может привести к травме. Компания уже готовится связаться с владельцами машин. Исправить проблему можно с помощью обновления ПО без визита в сервис. Это не первый подобный случай. В 2022 году Tesla отзывала в США почти 1,1 миллион автомобилей, включая Model 3 и Model S, из-за аналогичной неисправности окон, которые хотели оторвать вам руку. А весной 25-го компания была вынуждена отозвать свыше 46 тысяч электрических пикапов Cybertruck. У них попросту отваливалась декоративная панель на кузове. Следующий на войну. В Азербайджане продолжают закручивать гайки русскому языку. Если раньше до 70% киносеансов шли по-русски, то теперь лишь около 30, пишут местные медиа. Из 13 показов только 4 идут на русском, остальные на турецком. До недавнего времени ситуация была противоположной. Эксперты считают решение закономерным. Большинство азербайджанцев не владеют русским, зато прекрасно понимают турецкий. Поэтому кинотеатры расширяют аудиторию. Русский в Азербайджане официального статуса не имеет, хотя им пользуются около 160 тысяч школьников, еще 800 тысяч учат его как иностранный. А российские пропагандисты уже угрожали так называемой СВО Азербайджану, поэтому тут не привыкать. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения. Поэтому здесь надо включать все возможные методы дипломатии для того, чтобы довести до всех участников, что интересы России надо уважать. Азербайджан двигается к отказу от оккупационного наследия, а Москва говорит на уже привычном языке. Российские алмазы по-прежнему свободно текут на рынке ЕС и США, несмотря на санкции G7 и Евросоюза против Алросы. Журналисты OCCRP выяснили, ключевой обходной хаб – это Армения, через которую проходят камни на сотни миллионов долларов. На этапе огранки они теряют российский след и выходят в Европу и Америку как чистые. Главный инструмент схемы, созданная в 2022 году первая алмазная компания, формально независимая, но фактически связанная с Алросой. Она завалила Армению российскими алмазами. За год с лишним вывезено более чем на 290 миллионов долларов. Дальше работают посредники, центральный партнер Imperial Diamond из Объединенных Арабских Эмиратов и Индии, за которой стоят структуры KGK Group и бывшие топы Алросы. Камни проходят через армянские компании, теряют происхождение и возвращаются на рынок. Параллельно действуют индийские компании, поставляющие алмазы в США и Бельгию. Суммарный оборот FDC с ними более 270 миллиардов рублей. Алроса создает новые прокладки, которые по агентским схемам гонят продукцию на Запад. Только с Global Trading заключено контрактов на 30 миллиардов рублей. О том, почему снова россиянам удается обходить санкции и можно ли как-то избежать этого, мы поговорили с политологом Алексеем Буряченко. Если бы использовали серьезную санкцию, такую как полное экономическое эмбарго, про это, кстати, говорила Япония во время позапрошлого заседания G7, предлагала, но никто на это не пошел. Про это говорили страны Балтии и Финляндия, даже, если я не ошибаюсь, в совместном заявлении где-то год назад. Но чтобы хотя бы частично, ввести полное экономическое эмбарго и показать, что это действенный метод хотя бы в рамках своей границы с Российской Федерацией. Но опять же на это не пошли. Если бы, скажем так, была соответствующая мотивация и политическая сила принять такую санкцию, как полное экономическое эмбарго, то, конечно, Российская Федерация рухнула бы буквально за считанные месяцы, и ей бы тут не помог ни страны, через которые идет двойной импорт, ни Китай, ни другие помощники на России. Оказывается, главная проблема того, что россиянам нельзя расплачиваться картами МИР за границей, к примеру, в Китае, не в том, что санкции и китайские банки не хотят попасть под каток Вашингтона. ВТБ придумал, как обойти санкции через Китай, и во всем виноваты просто новые технологии. Глава банка Андрей Костин заявил, что для российских туристов готовят специальную схему оплаты. Им, конечно, надо решать проблему, связанную с использованием и кредитных карт российских, китайских, и, конечно, на это вопрос использования QR-кодов, потому что Китай – это страна QR-кодов, это не кредитных карт. Россия постепенно тоже к этому движется. Это более простой способ с точки зрения работы, в том числе и с точки зрения санкционных режимов.
Фактически речь идет о том, что россиян подталкивают к отказу от привычных банковских карт и переходу на китайские цифровые платежи, как способ обойти блокировки и ограничения, наложенные Западом. Премьера могут отправить в отставку. Франция входит в зону политической турбулентности. Премьер-министр Франсуа Байру так и не смог склонить на свою сторону ультраправое национальное объединение. Вечером 8 сентября его правительство ждет голосования о доверии, и шансов выжить у него почти не осталось. После встречи с Байру лидер партии Жордан Барделла вместе с Марин Ле Пен дали понять, позиции не изменятся. Главный камень преткновения – непопулярное сокращение бюджета на 43,8 миллиардов евро. Ультраправые считают, что премьер игнорирует красные линии, расходы на миграцию и членство Франции в ЕС. Чудо не произошло, и очевидно, что эта встреча никак не изменит позицию национального объединения, даже если, опять же, позиция премьер-министра получит наше уважение. Позиция сплочена как никогда. Почти весь политический спектр готов голосовать за отставку правительства меньшинства. Байру остается мало надежды на спасение. Впереди либо его уход, либо новая комбинация Макрона, которому придется выбирать, назначить другого премьера или рискнуть распустить парламент, открыв путь к досрочным выборам. А вот в России лихорадочно создают православный софт для морских портов после того, как они остались без западных навигационных систем. По заказу Росморпорта компания Ситроникс в спешке создает софт для управления движением судов. Он собирает данные сенсоров и отображает их на карте, заменяя финскую систему Navi Harbor. Замгендиректора Росморпорта Сергей Симонов даже назвал проект православным, мол, полностью на российском ПО. Параллельно группа Intellect Consulting делает Лоцман, планшетную систему навигации с картами Минобороны, уже внедренную в Сочи, Астрахани и даже сирийской Латакии. В планах Керченский пролив, Севастополь, оккупированные территории Новороссийск и Туапсе. Но проблема в том, что все это только попытка залатать дыру. Система Navi Harbor, изначально созданная в СССР, когда-то держала 30% мирового рынка электронных навигационных систем, 25% береговых инсталляций и 45% морских тренажеров. В 2018-м ее владелец Сергей Генералов продал бизнес финской компании за 210 миллионов евро. После вступления Финляндии в НАТО компания ушла с российского рынка, оставив флот без поддержки. Фактически уникальные технологии и интеллектуальная собственность уплыли за границу. Теперь российские порты и военные корабли вынуждены довольствоваться импортозамещением в стиле православного ПО. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.